Счастье быть мамой. Я мама. Это счастье, а не крест. И нет желания начать все сначала. Молюсь я каждый день за то, что есть. На государственном приеме, посвященном Всероссийскому дню матери, 36 многодетным матерям президент Удмуртии Александр Волков вручил знаки отличия «Материнская слава». Эту высокую награду получила и наша землячка Галина Алексеевна Набиуллина из деревни Оленье Болото. Она приехала сюда работать фельдшером летом 1972 года и практически сразу же прошла первое трудовое крещение. По вызову поехала в деревню Лысово принимать роды. Они оказались очень трудными, да еще с осложнениями. Но Галина Алексеевна не растерялась, оказала первую медицинскую помощь, а потом позвонила своей преподавательнице по акушерству, получила консультацию и справилась со всеми трудностями. А благодарная роженица назвала свою дочку в ее честь Галиной. В дальнейшей своей трудовой жизни Галина Алексеевна была и заведующей детским садом, и бухгалтером, и председателем правкома, и кадровиком. Односельчане до сих пор вспоминают, как профсоюзные активисты во главе с Галиной Алексеевной Набиуллиной приезжали на уборочное поле и вручали передовым хлеборобам награды. Галина Алексеевна успевает везде и во всем. И в работе была лучшей, и в общественной жизни деревни участвует, и домашнее хозяйство ведет отменно. А самое главное, воспитала 5 прекрасных детей. Говорит, что было нелегко, порой от усталости с ног валилась. Но ведь это ничто по сравнению со святым словом «мама», сказанным на 5 детских голосов, таких любимых и родных. Сегодня все дети Галины Алексеевны и Максумяна Сагитовича уже взрослые самостоятельные люди. Но родительский дом для Александра, Натальи, Татьяны, Эльмира и Ренаты по-прежнему самое райское место на земле, ведь здесь живет их любимая мама. Красное Прикамье, 22 декабря 2011 года.